Дубовый листок оторвался от ветки родимой степи, укатился жестокую бурю, гоним за сухую вялую от холода, зноя и горя, вот наконец докатился до Черного моря. Черного моря чинара стоит молодая, с ней шепчется ветер зеленые ветки лаская, на ветвях зеленых качаются райские птицы, поют они песню про славу морской царь-девицы. И странник прижался у корня чинары высокой приюта, на время он молит с тоской глубокой, и так говорит он, я бедный листочек дубовый, до срока созрел я и вырос в отчизне суровой. Один и без цели по свету ношусь давно я, засох я без тени, увял я без сна и покоя, прими же пришельца без листьев своих изумрудных, немало я знаю рассказов мудреных и чудных. Ну что мне тебя отвечает, молодая чинара? Ты пылины желтый сына, моим свежим не пара. Ты много видал, так чем мне твои неболицы? Мой слух утомили давно уши райские птицы. Иди себе дальше, устранит тебя, я не знаю. Солнцем любимый цвету для него я блистаю. По небу я ветви раскинул здесь на просторе. Корни мои умывают холодное море.